Итак, здравствуйте, это снова Лиза и Дима. И помните, мы говорили с вами прошлый урок про снежные комки и землю. Это, конечно, очень грустно, но, пожалуйста. Тихо. Вот, даже люди стаканы оставляют на улице. И это все вредит. Бензин, это что? Я понимаю, нужны машины. Зачем только много бензина? Что, нельзя купить 1 бак или ездить на заправку 1 день? Да, а если один день, ну как там, бензин покупать, там ничего не льется из-за бензина. Есть наши ноги. Вот, есть наши ноги. Мы можем сами ходить. Да. Если устали, можно отдохнуть. Если вы не знали. Ну, конечно, такое что. Ладно. Сейчас поговорим о деревьях. Пошлите, Дима, камеру. Я телефон держу, не бойся. Я придумал, чем можно людей. Я понимаю, что деревья нужны нам. Но зачем их ломать? Они же такие красивые. Не ломайте, пожалуйста, деревья, потому что потом рябины не вырастают, и птицы будут умирать из-за этого. Вот одна птица и кошка умерли. И вот, это что? Это что? Это вы вообще сделали? Для собак палки нельзя срывать. Есть специальные игрушки. Вот, это что? Дерево какое-то маленькое. И уже погибло. И все. Птицам не останется никакой еды. За природой надо ухаживать. Не тратьте рябину, пожалуйста. Мы вас умоляем. И всех касается, даже взрослых. И не стряхивайте с деревьев снег, им будет холодно. Ну, итак, наши сериалы закончены. Пока не будет 100-900 лайков, мы не возьмем следующее видео. До свидания.